Доброго времени суток. Продолжаем обзор монтажа трубы по польскому камину Calmet W17 12,5 киловатт. Как я реализовал проход трубы через крышу и какой проходной узел я сделал. То есть смотрим. Так, в прошлом обзоре я рассказывал, как я прошел само чердачное перекрытие, как был реализован вот этот вот узел через тройник, то есть обслуживание и тому подобное. Теперь самое интересное, проход через крышу. Вот это вид идет у меня снизу. То есть я его реализовал вот таким вот макаром. То есть вот здесь вот так. Вот он у меня вот так вот реализован. Это вид изнутри. Так, вот это вот идет базальтовая вата фасадная, 50 миллиметров, и гипсокартонный профиль тоже 50 миллиметров. Сделан вот такой вот каркас сверху до низу, такие вот 4 штуки скручены между собой, и сделан такой вот короб. То есть и прикручен вверху, вон там стоит шинка, он прикручен к той верхней шинке, и он сам по себе, вот, он подвешен к той верхней шинке, он нигде больше не это самое, нигде он больше не крепится. Он тупо, висит сверху и все, сверху вниз. Таким макаром. Для чего это делается? Так как труба теплая и морозы, и чтобы на железе не выступал конденсат, не собиралось здесь тепло в этом железном ящике, это дело я, скажем так, организовал все в вот этом базальтовом кожухе. Ну и плюс чуть расширил ее здесь для выводов. Это фановая труба у меня канализационная идет. Не знаю, может еще вытяжку какую туда бахну, то есть чуть пошире сделал. То есть использую уже как бы, и чтобы лишних дырок не делать в этом самом, в крыше, то используют этот комин для прохода. То есть вот это вид изнутри. Как его делал? Делается изначально каркас. То есть берется у меня такая квадратная труба тоненькая. Это у меня какая была, что такое и сделал. То есть сделал сам каркас, сварил его. И уже когда готовый каркас, вы его берете и тупо обшиваете. То есть как он выглядит снаружи, я сейчас полезу и расскажу. Сама труба у меня зафиксирована такими хомутами на шпильке через керамическое волокно. Хотя не знаю, оно, наверное, это лишнее, блин. И сама труба у меня, она здесь зафиксирована очень жестко. Так, а там идет опорная площадка. И, грубо говоря, то есть труба сама по себе, она жесткая, стоит очень хорошо. Ну и плюс обслуживать ее удобно и тому подобное. Так, полез я на крышу и буду вам показывать, что там как исполнено. Итак, вот вылезли мы на крышу. Так вот выглядит мой комин снаружи. То есть видно сваренный каркас, и к нему прикреплены листы металла. То есть металл обычный профильный. То есть сделано очень просто. То есть вот таким вот макаром. То есть вот так вот. И с этой стороны. Так, фановая труба, выход. Вот, в этом месте у меня здесь все проклеено, потому что когда был сильный дождь, туда все залетало, и высокопрочным, жаропрочным герметиком здесь все оно засиликонено таким вот макаром. Так, как оно делается? Облицовка как происходит? Сначала крепим, делаем вот такие вот штуки.
Сначала вот этот край, потом делаем вот этот край, крепим, потом вот эту часть, уголки, ой, потом вот эту часть, эту, потом уголки и сверху вот эту штуку. Крышка тут понятно, я думаю. То есть на вот эти вот ребра жесткости прикрепили лист, а снизу мы просто уголками сделали как бы вот такой вот широкий такой штука. Так, кину два таких обода, чтобы как можно одного показалось мало. Думаю, кину еще один. Пускай отводит воду от трубы, чтобы она не это самое, не западала туда. Потому что когда был сильный дождь, дошла вода до самого камина. Это было весело. То есть как-то так вот оно все это у меня оно исполнено. Тут жеребочек стоит, да, отбивает вот сюда, скажем так, можно было бы конус поставить, ну, что-то, думаю, это хрен с ним, блин. Он, во-первых, трубу сделал высоко, то есть, чтобы крыша у меня оставалась более-менее светлая, я потом шифер буду красить. Почему я сделал именно вот таким вот макаром? Потому что у меня идет шиферная крыша. Силиконовые сюда проходные узлы ставить, ну, можно, конечно, но это такой геморрой. Я даже не представляю, как. Может, кто-то знает, напишите мне. И если в этом смысл, когда можно просто сделать вот такой короб, плюс в него там впихнуть все равно какие-то надо вентиляционные каналы, сделать проход трубы через козырек и как бы еще поднять как можно выше трубу от крыши, чтобы не было, например, вот как там видите, на крыше черные такие следы, отбивается от этого грибочка, и оно все вот это вот дело, вот там как будто кто-то пописал, блин. То есть, ну, у меня, как видите, оно вроде все чисто, хотя топлю уже второй сезон, а там топят только вот это вот, эту осень топили. Там тоже камин стоит, ну, в таком вот плане оно. Выполнено оно у меня вот так вот. Так что, если кому-то интересно, задавайте вопросы по поводу проходного узла. Подписывайтесь на мой канал. До встречи.